запрошується за приємного рахунку 2-1 на користь представників України. Ми продовжуємо трансляцію матчу матчу і зустрічі з боксом між представниками України та Казахстану в центрі розваг панорами Чернівці. Перші три поєдинки, один програли, два виграли. Причому дуже приємно, що в попередньому двобої перемогу дажав Микола Жиян Чернівчанин, Чернівецький вихованець Чернівецької міської федерації боксу, Геннадія Соловйова і Василя Ротора, щоб ми не забули тандем. І поруч біля мікрофону Едуард Погодін. Він допомагає розбиратися в тонкощах цього мужнього виду спорту, який має. Хороші Традиції на Буковині в Україні про Україну взагалі мовчу, тому що ми зараз номер один у світі, дуже приємно. І номер один зараз табличка у моделі агентства New Models, яка нам сповіщає про те, що починати будемо не з другого, а з першого раунду. Це я жартую, звісно що. І Отже, наступна пара. В четвертому бою за нашу команду. За, в, на, за нашу команду боксировал Азизбек Ниазимбетов, представитель Донецка, Донецкой школы бокса. То есть, по точно за нашу команду? Да, точно за нашу, в, крас, в красной майке. А его соперник, очень опытный казахский боксер Бекбалат Жусипов, мастер спорта. И очень такой, видите, сразу тоже левша. Вот мы, мы не зря с Георгием говорили, что очень много представителей Казахстана именно боксеры левши. левши. И вот сейчас смотрите, вот очень-очень такая разведка, разведка. Оба опытных боксера начинают бой с разведки. Они примерно э, одного роста, одного роста примерно одной комплекции. И даже Чуть-чуть похоже, -чуть оба оба азіата, <реш> але трошки трішки мені здається жорсткіше, поки що удари у нашого гостя з Казахстана у Бекбалата Жусіпова, таке враження. Тобто, все-таки те, що він є у нас призером чемпіонату Казахстану 2011 року, 91-го року народження, і вже майстер спорту, і має досвід виступів. Тобто у нього багатший трішки досвід не просто буде представником України. Азізбеку Німету. Але ну, будемо вболівати за, ну, за хороший бокс, як кажуть в футболі часто, так, що ми за хороший футбол. Ну, тут ми за хороший бокс в першу чергу за те, щоб він подарував приємні, гарні емоції. Тим численним болівальникам, які зібралися в центр розваг панорами Чернівці». не так часто можна бачити на змаганнях у Чернівцях таку велику кількість аудиторій. Хоча ось, якщо говорити про змагання, які відбуваються в центр розваг панорами Чернівці» чи то з боксу, чи то з рукопашного, бою, чи з інших видів спорту, тут, як правило, аудиторія якраз доволі широка, і це добре що цей центр стає не лише розважальним а й спортивним певною мірою, ну тут є і спортивні там. Ну, поки що е обмінюються хлопці. Обмениваются ударом, абсолютно верно, Георгий, обмениваются ударами, такая идет э, прощупывание друг друга одиночными ударами, двухударными комбинациями. Но вот они ищут свою дистанцию, на которой они получат преимущество. Но пока, пока преимущество, конечно, я вижу у казахского боксера, он более острее работает, точнее попадает, но тем не менее, наш, э, наш украинский боксер ищет, ищет ищет вот слабые места в обороне в обороне казахского боксера. И уже Напомню, берут наш паузу. Боксер, таки так. Да, берут паузу. Напомню, что э, на, на все боксеры, которые представляют Украину, они выступают в красной, в красной форме и выходят из красного угла, а наши гости, представители Казахстана, выходят из синего угла. З кута, в якому написано біло на червоному кличко. Це український кут, а там де чорним по білому написано, там нейтральний кут. Абсолютно. А синій вже відповідно казацький, ззаду да, по-моєму, не вітається. В абсолютно, вірно, да, удари по затилку, але немножко емоціонально. емоціонально. Ну, добре ж не сильно, бо міг би отримати ще й акції. Підключення, абсолютно вірно. Закінчився перший раунд. Закінчився перший раунд. И сейчас нашем... снова модель <с да. <с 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 <да> на экранах в наше, в нашем углу спокойствия я смотрю что да даже не, не хочет садиться наш боксер что означает что а здесь, абсолютно верно да абсолютно верно есть есть энергия спокойствие в своих действиях то есть боксер достаточно опытный я вижу по его по его лицу что он как бы он четко обдумывает слушает подсказки тренера что делать во втором раунде Боксер, опять же, его оппонент очень достаточно опытный, э, с хорошим багажом, с хорошим багажом, техническим багажом. Вот сейчас, сейчас мы будем вместе с Георгием комментировать второй раунд. Ну, я нагадаю, что этот матч в Чернигове организовала сразу, так, получил прямо в первых секундах. Это очень на начинки. Абсолютно що, верно. Потому да. если... Ну, Надо ну, быть більше... максимально мобилизованным с первой же секунды, потому что один удар может привести к какому-то замешательству, а дальше последует серия, и бой может закончиться. Ось... Ну, ти... Це якраз так це свідчення того, що ніби спокійно він виходив, Він переспокійний, переспокійний був так. Тобто вийшов і одразу отримав такий удар. А я хотів сказати, що цей матч в Чернівцях організувала міська федерація боксу. Це Володимир Загурський, голова федерації. Ну і за підтримки партнерів, ну власне, ми бачимо і на час від часу. Ці партнери виходять на ринк, там нагороджувати після кожного двобою. Всі учасники незалежно від результату отримують нагороди, які їм нагадуватимуть про участь у цьому. Цикаво, мы пришел добывать казахский спортсмен. Я но... да, очень удачно провалил казахский спортсмен нашего боксера, и бросился на добивание, но ничего не получилось. То есть наш боксер восстановил равновесие и продолжает бой. Немножко вот меня смущает, что наш боксер двигается в правую сторону под, под сильнейшую руку казаха. Обычно, вот, когда боксируешь лифшой, надо двигаться за ногу влево, за ногу а тут немножко какое-то движение, он получается, что он попадает прямо на сильнейшую руку и несколько раз очень точно пропустил от казаха слева, немножко как бы нелогично, не совсем логично. Ну, это, возможно, там, ну, не знаю, навряд ли можно говорить про самоуверенность, но вот этот спокойный, иногда, ну, оптимально для спорта, это когда коли... ти і не хвилюєшся сильно, але все-таки елемент хвилювання має бути присутній, він якось мобілізує да, більше да. спортсмена. А ось той спокій, що ми бачили в куті, він потім перетворився на пропущений удар. На жаль, Несколько пропущених ударів, ну от я не знаю, перестроїться Азіз Бек, або все-таки буде, як как бы, буде продовжувати своє движення вправо. Мы сейчас, мы сейчас посмотрим, потому что я, я бы тут же подсказал Азизбеку, работая с левшой, что нужно двигаться за, за руку, за переднюю руку противника и чаще начинать справа. Но я вижу, что немножко не, не чувствует свою дистанцию, не достает, ищет, ищет успеха в сближении, а в сближении казах умело связывает и не дает работать. То э, есть не, не, так все происходит, пока что, как нам, возможно, хотелось бы. И э, мы в цьому тему и намагается еще где-то пробить, но то те удары, которые ну, почти ничего не дают, это ну, как бы, что десь, там может панировать десь, суперник. Э, Абсолютно верно. Вот я хочу сказать э, с Георгием, мы хотим дополнить, что в боксе учитываются удары, которые беспрепятственно попали в разрешенную часть головы или туловища, и в которой вложена масса руки или масса всего тела. То есть все удары по блоку, по локтям, по защите, они не засчитываются судьями. И поэтому нужно обращать внимание только на точное попадание, на точное попадание или в голову, или в туловище. Кстати, вы знаете, что с первого, ну я бы хотел, чтобы наши дорогие телезрители тоже владели информацией, что с 1 июня 2013 года в, в любительском боксе, так называемый дивизион Элита, это взрослый бокс, старше 22 лет, отменяются шлемы. и... Шлемы, и окончательно это решение будет принято только после чемпионата мира в Астане в сентябре месяце. Э данную встречу мы решили по, по договоренности, обоюдно договоренности, чтобы ребята не травмировали, чтобы было привыкание постепенное, все-таки провести в шлемах и в перчатках э 10 и 12 унсовых. До речі, я от не знаю, яка думка Едуардо Ну, Мені здається, що це зайве. Я, я, можливо, там, ну знаєте, історія завжди рухається там десь по спіралі, кажуть, десь якісь рішення знову повертаються до якихось рішень. Мені здається, що де Бог Абсолютно підтримую. Абсолютно вірно. Я як тренер і як... Тренер, который переживает за своих боксеров, я, конечно же, обеими руками против того, чтобы снимали шлем. И были уже такие примеры, проведенные турниры у нас в Украине, когда в первый, в первый день боев из 10 пар 6-7 заканчиваются ввиду явного преимущества, потому что боксеры не привыкли пропускать удары в висок без шлема по затылку случайные удары и это приводит каким к травмам и к когда опытные боксеры пропускают такие удары теряются и проигрывают ввиду явного преимущества поэтому я конечно же опять же я я от своего мнения откажусь я я против того чтобы в любительском боксе снимали шлемы кто-то говорит будет зрелищно будет, будет видно лицо боксера но все это мне кажется что просто чиновники от бокса в яба аиба им хочется просто на этом зарабатывать коммерческие деньги на коммерческих трансляциях, приблизить это к профессиональному боксу. Но для, опять же, я уверен, что для боксеров, для самих, для моих учеников это пойдет не на пользу, скажем. Я не хочу сказать во вред, но не на пользу. Ну, если говорить еще в этом контексте, вы знаете, что, я думаю, телеглядачи, які дивляться, это матч сейчас майже борцовский прием, застосовал Да, но это уже, он немножко теряет силы и не может все-таки, не может пристроиться к своему сопернику. И уже, ну, опять же, спортивный дух, бой бойцовский характер есть, и он пытается что-то, опять же, продолжать, давление, но это давление пока не приносит ему успехов. Так вот, если говорить про все решение, про то, чтобы снять Шолома. Ну, Час від часу, ви знаєте, що ніби це дивно виглядає, але час від часу з'являється там інформація про те, що будуть вивчати, а можливо, а навіть про іноді йдеться про те, щоб бокс з них з олімпійської програми. То я не хочу наврочити, але я боюся, що ось цей крок він може десь повернути розмову. ці до про доцільність перебування, тому що ви знаєте спорт і. Всі види спорту намагаються як зменшити травматизм. Так. А в цьому разі крок в іншу сторону зроблений. Ну, не знаю, хай вирішують високопосадовці боксерських федерацій. Но я сподіваюся і чомусь думаю, відчуваю, що найближчим часом вони повернуться назад до, до шоу. Я б дуже хотів повернутися, тому що дійсно. Это максимально, ну не максимально, но предохраняет. Предохраняет здоровье спортсменов, и спортсмены могут свою, свою, свою деятельность спортивную продолжить на, на несколько лет. А без шлемов происходит и рассечение, и травмы, и гематомы, которые невозможно остановить. Шлемы, чтобы не говорили, но защитные маски они предохраняют затылок, они предохраняют виски, то есть наиболее болезненные зоны на голове. Закончился раунд, но ну, вы знаете, э и матч за голову уже так, кто... да, закончился раунд уже и закончился не бой, может. закончился бой. Все-таки мы с Георгием внимательно смотрели и пытались, как бы пытались понять, все-таки кто выиграл. Ну, не знаю, мое мнение, что все-таки казах был лучше. Казах точнее попадал, казах чувствовал, своё, чувствовал свою дистанцию. Ну, опять же, попробуем... что пишут да, <laughs> судьи Что это... решат судьи. Ну и решение, я думаю, что будет объективным. Тут видно было преимущество казаха. Ну и мы благодарим за Артуру мульпаку, наш и операторы трансляции, которые ну и ось, да. награждает наших наших боксеров. Ростислав Білик, депутат Чернівецької міської ради, і Іван Данілішин і Коломиї, да, член технічної ради Федерації боксу України. Отже, рахунок стає 2-2, А ми з вами почуємося вже у п'ятому поєдинку.